AudioJungle. AudioJungle. Добрый день, друзья! С вами агентство недвижимости Century 21 Запад и генеральный директор Александр Мальцев. Мы обсуждаем тему преодоления страхов на пути к карьере риэлтора. AudioJungle. И один из страхов – это так называемый юридический страх перед недвижимостью. Новичок не знает юридическую сторону сделки, а сделка дорогая, сделка ответственная, и это, естественно, пугает многих из вас, скорее всего, начать этот бизнес, начать эту работу. И вот Александр, как человек с 15-летним опытом обучения других людей уже за эти годы, он директор успешного агентства, и вот сейчас этот страх для нас развеет. Ну, я попытаюсь, во всяком случае, да. Надеюсь, что получится. Юридический страх перед недвижимостью. Вот, что связано с юридической стороной вот, в сделке? Юридическая составляющая сделки, безусловно, присутствует всегда. И вот этот вот страх и боязнь, она, наверное, можно ее отнести к категории боязни ответственности, потому что когда человек не знает и юридические вопросы лежат вне его компетенции, он не юрист, допустим, работает человек учителем, решил, или медсестрой, врачом, военным, решил стать риэлтором. И он думает, как же я стану, я же ничего не понимаю, там же вот эти юридические вопросы и так далее. Конечно, какие-то тонкости юридические в риэлторском бизнесе есть, но, как правило, ими занимаются юристы. Вот. Юристы, либо специалисты, которые, риэлторы, которые проработали достаточное количество времени уже в этой профессии, они уже становятся, так скажем, специалистами, не юристами, дипломированными, но специалистами и экспертами в узкой области вот этих гражданско-правовых отношений. То есть они уже понимают, что, где и каким образом. Да, это если в агентство. Но если все-таки человек захочет попробовать этот путь начать самостоятельно. Вот что относится к юридической стороне? Вот как мне представляется, наверное, сбор документов правильных, оформление договоров и проверка квартиры на ее чистоту. Что-то еще есть здесь? Все начинается после того, как на этапе переговоров, по сути дела, клиент и риэлтор заключают определенный договор. То есть там уже есть договор, есть юридическая составляющая, потому что договор, это термин у нас из Гражданского кодекса. Вот, есть договор, он должен быть составлен правильно. Что этот договор первичный определяет? Первичный договор определяет, там есть предмет договора, то бишь, о чем стороны договорились. Есть сроки, есть там вознаграждение. О чем люди, что туда входит в этот предмет? То есть о чем он говорит? Люди договариваются, как правило, если мы говорим о простой сделке, например, как продажа квартиры. Договариваются о том, что одна сторона договора берет на себя обязательство содействовать второй стороне в продаже квартиры, в том, чтобы найти покупателя на данную квартиру, сопроводить сделку, чтобы человек в результате получил денежные средства за продажу своей квартиры безопасно и или быстро. Документы на квартиру. Или если это покупатель, чтобы он в обмен на свои денежные средства получил квартиру, и чтобы эта квартира не имела для него в дальнейшем каких-то точно не было неблагоприятных последствий, чтобы он там жил долго и счастливо, а не было каких-то ситуаций нонсенсов. То есть первый договор – это договор между риэлтором и клиентом об оказании услуги, сроки, деньги, нюансы. Следующий договор. Следующий договор – это когда уже на этапе покупки встречаются продавец и покупатель, в зависимости от того, собственно, какую сторону вы представляете, для того, чтобы заключить договор о намерениях или договор аванса, то есть разные есть виды договоров, но суть его в том, что один имеет намерение купить, другой имеет намерение продать, и они это закрепляют неким платежом, предоплатой, авансом, задатком, тут разные есть формы. Далее идет сбор документов, который
разнится в зависимости от того, какой у вас вид сделки. И кто там участник, и там в браке, не в браке, дети, ипотека, нотариус, без нотариуса. Идут вот эти все вопросы. И далее идет уже непосредственно составление договора купли-продажи, его регистрация, передача квартиры. И по большому счету с момента подписания передаточного акта между продавцом и покупателем происходит вот этот вот момент, когда один становится собственником, а другой обладателем тех денежных средств, собственно, которые он получает за продажу своей квартиры. То есть 3 этапа, скажем так, ключевых. Договор агент-клиент, первичный клиент клиента на намерениях и уже договор купли-продажи с передачей прав. Да, но здесь есть еще это договоры, которые подписываются. Да. Вот. Здесь есть еще достаточно большое количество мелкой юридической работы. То бишь вот как раз по сбору документов нужна экспертиза того, какие именно документы нужны. И в ситуации, когда квартира приобретается, то, безусловно, нужно проверить все юридические вот эти вот аспекты, которые, ну, дабы понять, что клиент находится в безопасности и сделка не будет для него составлять в дальнейшем никаких проблем. Если мы говорим о приобретении квартиры в строящемся доме, то бишь там есть разные виды договоров, там, договор долевого участия в строительстве, раньше были там договоры инвестирования. И, то есть, вот, если мы говорим о покупке квартиры в строящемся доме, то, собственно, это юридическая часть, то есть она тоже очень важна, потому что строящиеся дома тоже есть разные. Есть дома, которые уже построены, есть дома, которые только начинают строиться. Вот. И здесь, конечно, важно знать, какой договор вы подписываете, какие обязательства на себя берете. Вот. Если мы говорим о рынке вторичном, то есть там, где продают квартиры, которые уже в собственности, то здесь опять-таки стоит вопрос о том, кто владел до этого. Если это квартира в новом доме, понятно, вот первый человек купил, и он продает, или приватизировал, и он продает. Но у нас же на рынке, рынок уже там более 20 лет нашему рынку, там есть большое количество квартир, которые уже не 2, не 3 раза, а по 10 раз продавались, перепродавались, там было наследство, дарение. Где-то какое-то есть обременение, какие-то могли дети, быть какие-то обременения, сидит, могли быть залоги. Уехал, не нашелся, да, ну, тюрьма — это вопрос уже регистрации, там, то есть человек может быть не в собственниках, но прописан, как говорят, то есть стоит на регистрационном учете, временно снят. Вот, это, конечно, надо проверять тоже. А если все остальное, что мы обсуждали, это достаточно легко преодолимо, то все-таки, наверное, вот этот вопрос лучше решать в рамках агентства. Безусловно, и самостоятельно выплыть в эту воду, то, скорее всего, захлебнуться можно будет очень быстро на первых порах. Лучше начинать через профессионалов. Да, здесь уже стоит вопрос, насколько человек, не знаю, хочет рисковать. И напрягать, тут не то, что это же надо все сколько разобраться, а тут это же мы даже инструкции не любим читать. Я бы сказал, что вот этот юридический аспект — это действительно такая зона определенной компетентности. Вот. И для тех, кто начинает и планирует начинать работать, вот, я могу сказать, что первый момент вас будут этому учить, второй момент, что вам не будут давать тех объемов, в которых вы не разбираетесь. Даже более того, если вы сами будете считать, что вы в них разбираетесь, но вы не протестированы, не аккредитованы, и руководство компании не уверено в том, что действительно вы разбираетесь, вас на этот опасный участок не допустят. Мне кажется, мы уже говорили в одном из наших выпусков, что вы начали школу для стажеров, где вот эти все вопросы преподаются. Да. У нас есть школа, где те люди, которые выбрали для себя профессию риэлтора, они проходят определенное обучение. Есть курс стажеров и агентов. Отличаются они, собственно, как раз уровнем углубления и погружения в данную тему. У стажеров есть курс юридический, 5 лекций проводится, где они узнают основы юридических, получают основы юридических знаний, вот, которых им на первых порах достаточно для того, чтобы начать свою работу. Далее это вот этот аспект деятельности юридический, он у вас будет постоянно, вы будете учиться, вы будете его улучшать, повышать свою квалификацию, и в конце концов станете опять-таки не юристами, но будете понимать достаточно хорошо в этом узком сегменте, касающемся сделок с недвижимостью. И если вы готовы начать новую страницу своей жизни перелистнуть, то Центр 21 Запад ждет вас, чтобы помочь вам в вашем профессиональном становлении. Добро пожаловать!
Audio Jungle. Если вы решили связать свое будущее с профессией риэлтора, то закажите звонок нашего специалиста, нажав на кнопку «Заказать». Он обязательно вам перезвонит и ответит на все ваши вопросы. Audio Jungle.